Ысых во все времена был и остается для якутян самым важным, почитаемым и любимым национальным праздником, временем сплочения народов, единения с природой. Якутский праздник Ысых в старину был единственным праздником общения, на который в назначенное время собирались и стар, и млад из отдаленных местностей, поэтому и состоятельные, и бедные старались одеваться в свои лучшие одеяния. Готовились к празднику задолго. Мастера и мастерицы заботились о красочном убранстве коня и прочем снаряжении. Старики изготавливали специальные кумысные сосуды, обрядовую утварь. Женщины загодя шили себе и своей семье нарядные одежды. С XIX века праздничной одеждой стали платья халадай, безрукавка кесетчик, мужские рубашки, мужские и женские онолоксон, которые непременно надевали со шляпой или с картузом из конского волоса или шалевым платком. Полный комплект якутского праздничного костюма можно разделить на несколько типов. Первый тип, женский, состоит из верхней одежды катылаксон, платья халадай, безрукавки кегипчик, головного убора джабака, обуви тарбаза, комплекта серебряных украшений, начельник бастыга, нагрудные и наспинные украшения илен келен-кебер, нарукавные и шейные украшения и набедренные украшения өттүк-семяга, и обуви из сыры с широкой окантовкой, оформленной вышивкой, бисером или металлическими бляшками. Второй тип женского костюма наиболее простой. Легкое верхнее пальто онолоксон, халадай, безрукавка кегетчик, шляпа из конского волоса или шалевый платок, салбалат, нарядная обувь из сыры. К нему можно надеть весь комплект ювелирных украшений. Важно помнить, что богатое женское нагрудно-наспинное украшение полагается к нарядной одежде катылаксон, буктахсон или онолаксон, а поверх жилета с халадаем надевают более простое украшение сюрях-кергель. Головной убор тоже должен соответствовать бастыга или шляпа из конского волоса и шалевый платок. На ноги, если наряд более легкий, можно одеть легкие вышитые тапочки из сыры. На сегодняшнее время мы можем считать, что национальная одежда стала полноправным компонентом современной культуры. Об этом свидетельствует проведение конкурсов этнической моды на разных уровнях – республиканских, региональных, российских, международных. В рамках ежегодного современного праздника Ысых обязательным стало проведение конкурса Сакатаңага на лучший национальный костюм. Цель проведения данного конкурса не только показ лучших образцов национальной одежды и выявление лучших модельеров и мастеров, но и стремление существенно влиять на сохранение национальной самобытности народа. Главная же идея заключается в развитии межнационального сотрудничества в современных непростых условиях. Мы живем в современном, развитом, культурно-цивилизованном мире, где наша культура все более стремительно меняется и вглубь, и вширь. Мы не должны забывать то этнокультурное наследие, которое нам оставили наши предки. Мы должны его возрождать, развивать и донести до следующих поколений.